Сироп от кашля стал причиной гибели 17 детей в Индии. Еще 11 пациентов в критическом состоянии. Известно, что препарат вызвал острую почечную недостаточность и тяжелое поражение мозга. ЧП случилось в штате Мадхья-Прадеш в центральной части Индии. Там за последние 1,5 месяца умерли 17 детей младше 5 лет. Все назначили сироп от кашля от индийского производителя Srezan Pharmaceutical. Анализы показали, что в нем содержалось токсичное вещество. Концентрация химиката превышала норму в 500 раз. По данным Министерства здравоохранения, от этого лекарства у маленьких пациентов отказали почки. Полиция Индии уже арестовала хозяина фармацевтической компании. Правоохранители завели уголовное дело.